Молитва Георгию Победоносцу помогает переносить тяготы служб без жалоб и нареканий, вселяет в душу отвагу и самоотверженность, предупреждает любые опасности и угрозы. Дослушайте молитву до конца, чтобы получить помощь от Бога. В комментариях пишите имена, за кого помолиться, и свои прошения. Акафист святому великомученику Георгию Победоносцу. Взбранному воеводе и победоносцу Георгию составим похвалу, яко ходатаю нашему и скорому помощнику, ты же святый великомученище, яко имея дерзновение ко Господу, от всяких нас бед свободи, да зовем ти. Радуйся, Георгий великий победоносче. Ангелов творец и всея твари содетель, яви вы те церкви своей верой поборника и за веру непобедимого страстотерца внушают нам за подвиг страданий твоих восхвалять и тя, святи Георгие Сице. Радуйся до конца Иисуса, Сына Божьего возлюбивый, радуйся за имя Его с любовью душу свою положивый, радуйся, исповедниче, от Бога призванный. Радуйся, подвижниче, Божью благодатью прославленный. Радуйся, ангелов сожителю. Радуйся, пророков ревностелю. Радуйся, Георгия, великий победоносче. Видя гонения нечестивых на христиан, не убоялся и сей козни их и мучительства богомудрия, но яко добрый воин Христов, вся свои нищим раздав, волею потекл еси на совет их неправедный, Христу вождю и Богу своему поя, аллилуйя. Разумно уразумев единого Бога, трех ипостасиях боголепно поклоняемого, твердым умом исповедал еси его на соборище нечестивых, и тако обличил еси безумного царя, безумное поклонение твари. Сего ради за твое высокое любомудрие, прими от нас, Георгия, усердное похвалы. Радуйся, единого истинного Бога проповедниче, радуйся, Пресвятая Троице, верный защитниче. Радуйся, верию православного исповедания, тайну неверным показавый. Радуйся, идольского служения, прелесть обличивый. Радуйся, ритории Божии. Радуйся, витие премудрости исполненной. Радуйся, Георгия, великий победоносче. Сила Божья, просвещающая всякого человека, грядущего в мир, и в темнице те страждущего посетила есть, смиренно мудрый Георгием, понеже бо вся жития его тленна, яко умете презрев, единому Христу прилепился еси, за имя его доброе воинствовал, подобшся тому с ангелами вечно воспевати, аллилуйя. Имея ум и сердце, Духом Святым озаренное, ты по внушению его поревновал еси, подвязайтесь за имя Христово, до крови стоя, бо мужественно в вере, обличал еси вознесенную нечестивого соборище гордыню. Сего ради хвалим тя, всемудрый Георгие Сице. Радуйся щите, воздвигнувы на охраняние благочестия. Радуйся мечу, подъятый на посечение нечестия. Радуйся столпе веры. Радуйся стено и утверждение Христовой Церкви. Радуйся верных удобрения. Радуйся неверных страх и посрамление. Радуйся, Георгия, великий победоносче. Безумный мучитель, дышащий на тебя убийством, страстотерпче Георгия, жаждал бы крови твоя, яко пес алчный, повелевая распятий на колесе тело твое,
и злейшим мукам предати. Ты же, возмогая, о Господи, с твердым упованием к Богу взывал еси. Аллилуйя! Слышавши от тебе, Диоклетиан, и жрецы идольские, словеса премудрости, распахухуся на тебя злобою, паче егда рекл еси, о царю-мучителю, по что мя суе истязуеши, мне бо еже жити Христос, и еже умереть приобретение. Трудно ти, есть противорожна прати, сего ради мы взываем ти, великоимените Георгия Сице. Радуйся за мужественное исповедание веры, на колесе кровь свою проливая. Радуйся, кровью своею торжество веры возвеличивай. Радуйся, Аполосов соревнователю. Радуйся, вольным страстям Христовым подражателю. Радуйся, поборниче веры непоколебимой. Радуйся, страстотерче, адаманта твердейший. Радуйся, Георгия, великий победоноще. Боготечной звезде подобен был еси Георгия, чудесным бо от ангела исцелением и видимым от колеса отрешением, научил еси неверных веровати в Троицу единосущную и тою купно с тобою воспевати. Аллилуйя! Видишь и народы чудеса, силы Божие, яви на тебе бываемое, кротостью учения Христова от тебя прияша, его запиша глаголюще, воистину велик Бог христианский, сего ради и мы, восхваляя тебя, достославни Георгия, взываем сице. Радуйся светоносным спасением, словом тьму неверия разогнавый. Радуйся мученическим вероисповеданием, неверное ко Христу обративый. Радуйся легионы воинов земных, в небесное воинство предводяй. Радуйся, яко воин Христов, с небесными вои пребывая. Радуйся ротоборцев славу. Радуйся пресветлого мученического лика красота. Радуйся, Георгия, великий победоноще. Проповедником истины, духоносным апостолом поревновав, крестом миру распялся еси, тростотерче, сего, яко Иона в чреве китова, печь нерастворенной извести, стремглав, вержен был еси. Да прославится тебе ради, дивный во святых Господь, ему же ты, ворове известнем, яко во храме славы, умно взывал еси. Аллилуйя! Воссиял и в тридневем своем от гроба восстание, всесильный ада и смерти победитель Иисус, спасите от адова истления, страстотерче Георгия, по трех бо дней обретоша тя, извести живо, и возведением рук поюще Бога. Сего ради, вельмы, пристрашнее быша, ужашошася, мы же радующе восписуем ти победную песнь. А радуйся позорным известный род низвержением, вознесенную дьявола гордыню низложивый. Радуйся дивным от Бога спасением зверством мучителей победивый. Радуйся, яко не злоблив сын, за творение ти напасть молился иси, яко за благотворцев. Радуйся, яко о обращении их, яко же Павел о евреях болезновал еси. Радуйся, мужу желанный, радуйся, сосуды избранный, радуйся, Георгия, великий победоноще. Хотя и всяческих уловите сердце твое к прелести идол, нечестивый мучитель умышляет прельстить тебя волшебными чарованиями, ты же богоизбранне, с Давидом восклицая: «О Бозе, спасение мое и слава моя!
верно тому пел еси, аллилуйя. Новое показа, зло лукавый, он и сатана служитель Диоклетиан. Егда в безумии своей, ко идолам ревности, повеле напоить тя Георгия ядом. Ты же исполнил си веры и уверования, аще и смертью испил. Обаче без вреда пребывал еси, богохвальне, тем же и мы вопием ти. Радуйся, яко в уповании на Бога живо не посрамился еси. Радуйся, яко мучителя ничто же вменил еси. Радуйся бесов отгнателю, радуйся волшебные козни разрушителю. Радуйся, яко тобою дивен Бог во святых своих является. Радуйся, яко тобою благочестное имя Христово прославляется. Радуйся, Георгия, великий победоносче. Странный и страшный совет бысть от некого волхва нечестивому царю, да повелит ти в доказательство правости веры Христовой словом воскресите мертвого. Ты же, Георгия, ничто же сумняша, воспевал еси тому, и же не есть Бог мертвых, но Бог живых. Аллилуйя! Всежеланный и сладчайший Иисус, Его же ты всею душою и всем сердцем возлюбил еси, всеблаженней Георгия, слыша теплое веры твоей моление, скорое повеле по слову твоему воскреснуть и мертвому, прославление ради имени своего и верных утверждения, неверным же и ослепленным на удивление и богопознание, сего ради по долгу вопием ти. Радуйся, яко Господь сил дивное на тебе явил еси. Радуйся, яко мертвого твою от гроба воскресил еси. Радуйся, ослепленному волхву умное прозрение веры даровавы. Радуйся, многим Христа ради пострадавшим во святая святых путь показавы. Радуйся, Рима, удивление. Радуйся, христианского рода возвышение. Радуйся, Георгия, великий победоносче. Все ангелы, восхваляша Бога, даровавшего ти такое мужество, Георгия, яко и в темничном заточении не приставал еси молитвенно бодрствовати, сего ради, яко великий тайник Божия благодати, удостоился еси видеть в видении Господа венцем нетления главу твою венчающее, да и мы с тобою вопием. Аллилуйя! Вети многовещание эриторскими своими языки не возмогнут изречь тебе достойной хвалы, Георгия. Многих ради твоих подвигов и болезней, их же за Христа и церковь подъял еси волею. Сего ради и мы, недоумение восхвалять и тя по достоянию, воспеваем сице. Радуйся, вольным за Христа и церковь, страданием ветхого в себе Адама распявый. Радуйся, за доблестное сострадание венец славы от правой руки Господней приявы. Радуйся, правила ревности благочестивые. Радуйся, образы нищеты духовные. Радуйся, яко не себе, но единому Богу добре угодил еси. Радуйся, яко за Христа на многообразной смерти готов был еси. Радуйся, Георгия, великий победоносче. Пасти хотя души во тьме и до служения погибающих, боголюбщий Георгия, ты ревнуя поревновал еси, яко Илья по Бозе, шед Бог в храм идольской, силою Божией разогнал еси бесы, сокрушил идолы, посрамил жрецы,
Яко победитель не с человеки, но со ангелами пел еси Богу. Аллилуйя! Сыны бесчувственное окаменение, сердце мучитель твой, Георгий, не уразумея Бога, яви тобою чудодействующее, но до конца пребывал еси, яко аспид, затыкая уши свои. Сего ради увеле усе щитя на позорище во главу, яко злодея. Ты же болезную о погибели души его, радостно приял еси кончину, на ню житя ублажаем любовью сице. Радуйся, веру, надежду и любы до конца сохранивый. Радуйся во успении твое, но многие и великие чудеса сотворивый. Радуйся окружением благоволения Божия венчаны на земли. Радуйся славу и великолепием украшены на небеси. Радуйся, человече Божий, радуйся, добрый воине Христов. Радуйся, Георгия, великий победоносче. Пение Пресвятой Троицы, паче иных воздал еси, святый великомученичи Георгия, не словом, точию и умом, но живым всего себя в жертву принесением, подражая бо распятому, за ныне порочному цу Агнцу Христу, положил еси душу свою за други, своею волею, тем убо аще недовольны есть мы к похвалению, таковые твои доблести, больше бо сей любви никто же имать, обаче благодарнее суще, поем дивному во святых, аллилуйя. Светоприемный светильник истинного света, сущим на земле явившийся, богоизбранный Георгия, просвещаешь его сердца верных, и к разуму божественному вся нас наставляешь, поучая и нас весело взывати. Радуйся, яко в пресветлых ангельских чертозях вселяшися. Радуйся, яко не в гадании, но лицем к лицу, ни вечернего троичного света причащаешь. Радуйся нищих питателю и обидимых защитниче. Радуйся немощных врачу и царей поборниче. Радуйся православным воинством во бране споборниче. Радуйся о спасении грешных теплый ходатаю. Радуйся, Георгия, великий победоносче. Благодать, данную ти от Бога ведущий, память твою празднуем, великомученичи Георгия, и с усердным молением к чудотворному образу твоей притекающе, твоей всесильную, о Господи, помощью, и яко необоримой стеною ограждаемся, сего ради восхваляем тебя и усердно зовем Богу «Аллилуйя». Славну кончину твою поюще, юже возвеличися еси, яко добрый воин Христов, молим тя, страстотерче Георгия, буди нам во всем, во благо помощниче и услышаны, усердно взывающих ти. Радуйся, яко тобою церковь верных просвещается, радуйся, яко имя твое и между неверными прославляется, радуйся дивно исповедникам славу, радуйся, высокая мучеников похвалу, радуйся, телес наших целебниче, радуйся, о душах наших молитвенниче, радуйся, Георгия, великий победоносче. О всеблаженный и святый великомученичи Георгия, прими сие наше хвалебное пение и избави нас от всякого зла твоим теплым к Богу ходатайством, да тобою воспеваем «Аллилуйя». О всеблаженный и святый великомученичи Георгия, прими сие наше хвалебное пение и избави нас от всякого зла твоим теплым к Богу ходатайством, да с тобою воспеваем
Аллилуйя! О всеблаженные святые великомученичи Георгия, прими сие наше хвалебное пение и избави нас от всякого зла твоим теплым к Богу ходатайством, да с тобою воспеваем. Аллилуйя! Ангелов Творец и всея твари Содетель, явите от Церкви Своей веры поборника, и за веру непобедимого страстотерца внушает нам за подвиги страданий Твоих восхвалять эти святые Георгия Сице. Радуйся до конца Иисуса, Сына Божия возлюбивый, радуйся за имя Его, с любовью душу свою положивый. Радуйся, исповедниче от Бога призванный, радуйся, подвижниче Божию благодатью прославленный, радуйся, ангелов сожителю, радуйся, пророков ревнителю, радуйся, Георгия, великий победоносче. Взбранному воеводе и победоносцу Георгию составим похвалу, яко ходатаю нашему и скорому помощничку. Ты же, святый великомученице, яко имея дерзновение ко Господу, от всяких нас бед соблюди, да зовем ти. Радуйся, Георгия, великий победоносче. Святый, славный и всехвальный великомученичи Георгия, в собрании в храме Твоем и пред иконою Твоею святою поклоняющимся люди, молим Тя, известные желания наши ходатаю, моли с нами и о нас, умоляемо от своего благоутробия Бога, да милостивно услышит нас, просящих Его благостыню, и не оставит все наше ко спасению и житию нужное прошение, и дарует стране нашей победу на супротивные и паки, преподающим молим Тя, святые победоносче, укрепи данную Тебе благодатью во бранях православное воинство, разруши силы восставших врагов, да постыдятся и посрамляться, и дерзость их да сокрушится, и да увидят, яко мы имеем божественную помощь, и всем в скорби и в обстоянии сущим, могущество яви свои заступления, умоли Господа Бога, всей твари Создателя, избавите нас от вечного мучения, да прославляем Отца и Сына и Святого Духа, и Твое исповедаем предстательство, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. О всехвальный святый великомученище и чудотворче Георгия, презри на тебя скорую твоею помощью и умоли человеколюбца Бога, да не осудит нас, грешных, по беззакониям нашим, но да сотворит с нами по велице своей милости, не презри моления нашего, но и спроси нам у Христа Бога нашего тихое и Богу угодное житие, здравие же душевное и телесное, земли плодородие и во всем изобилие, и да не во зло обратим, даруемо нам от Тебе всещедрого Бога, но во славу святого имени Его и в прославлении крепкого Твоего заступления, да подаст Он стране нашей и всему боголюбивому воинству на супостаты одоления, и да укрепит непримиримое миром и благословением. Изрядное же оградит нас в святых ангел своих ополчением, воеже избавится нам по исходе нашим из жития сего от козни лукавого и от тяжких воздушных мытарств его, и неосужденными предстать и престолу Господа славы. Услыши нас, страстотерче Христов, Георгия, и моли за ныне престанно триипостасного владыку всех Бога, да благодатью Его и человеколюбием Твоею же помощью и заступлением, обрящим милость ангелы и архангелы, и всеми святыми одесную правосудного судьи стати, и того выну славите со Отцем и Святым Духом,
ныне и присно, и во веки веков. Аминь.